Здравствуйте, это вечерние новости. В прямом эфире в студии Влад Давыдов. Смотрите в сегодняшнем выпуске. Нацпроект здравоохранения. Хангаласская центральная районная больница получила новый цифровой передвижной ФЛГ-аппарат. Конгресс молодых ученых в Сочи на масштабном мероприятии подводит итоги года науки и технологий в России. Лидеры Нюрбы. Под таким названием в Нюрбинском районе состоялся финал деловой игры. На заседании Комитета Государственного собрания Илтумен рассмотрели такие вопросы, как социальная гарантия специалистам мобилизованных пожарных охран и дружин в виде повышения заработной платы и предоставления санаторно-курортного лечения. Кроме того, был рассмотрен вопрос о необходимости и способах определения тундровой зоны, о том, кто и как должен тушить природный пожар на тундровой территории. Все рекомендации будут рассмотрены Комитетом Госсобрания Илтумен, затем уже на пленарном заседании парламента. Вопросы рассматривались разные, включая те вопросы, которые изменения в те или иные нормативно-правовые и законодательные акты, также законы, которые на уровне федерации, на уровне республики, в которые должны вноситься изменения. Они обсуждались и были сегодня проголосованы и приняты. Это такие, как, допустим, социальная гарантия наших тех, кто является мобилизованными пожарными охранами, которые у нас тушили. То есть не секрет о том, что сегодня уровень заработной платы у них очень низок. Иногда даже ниже прожиточного уровня. Они не обладают правами, а также тем, что вот как их дети должны быть устроены в дошкольное, школьное учреждение по месту жительства, и являются ли они первоочередным правом на это. В Амгинском Улусе сохраняется стабильно напряженная ситуация заболеваемости COVID-19. В данное время в районе коронавирусом болеет 106 человек, из них 45 дети подросткового возраста. В связи с этим оперативный штаб района решил закрыть на карантин Амгинскую среднюю школу номер 2. Сейчас на стационарном лечении находится 24 человека, из них подавляющее большинство не вакцинированные. Также в районе продолжается активная вакцинация населения. Процент вакцинированных по району составляет 60% от взрослого населения. По распределению детей, если раскладку сделать, то в основном болеют дети школьного возраста, ну и в основном подростки. Поэтому вчера по решению оперативного штаба района было решено усилить ограничительные меры и АСОШ-2, вторую школу, закрыть на неделю на карантин. Хангаласская центральная районная больница получила новый цифровой флюорографический аппарат. Оборудование поступило в рамках реализации национального проекта здравоохранения. Новый цифровой флюорограф российского производства является переносным, то есть его можно погрузить в служебную машину и выехать с ним в отдаленные, труднодоступные наследия, чтобы обследовать местное население. В течение уходящего года районная больница благодаря нацпроекту здравоохранения получила один УЗИ-аппарат экспертного класса, один стационарный и один переносной рентген-аппараты. Ну а в будущем году ожидается поступление еще 2 стационарных рентген-аппаратов. Это для Максоголовского отделения и поликлиники в городе Покровске. Ну, у нас имеется один стационарный флюорограф, который расположен в поликлинике. И у нас также имелся передвижной флюороаппарат, флюороустановка, которая ездила по населенным пунктам. Но он был старого производства, выработал свой ресурс и как раз вот весной сломался. Ну и вот нам выделили переносной флюороаппарат цифровой. И благодаря ему теперь у нас все населенные пункты Хангаласского района, включая самые отдаленные, будут охвачены флюорообследованием. Началось подведение итогов года науки и технологий. Сегодня в Сочи стартовал Конгресс молодых ученых. В его рамках будут озвучены те прорывы, которые удалось сделать за год в образовании и исследовательской деятельности в стране. В масштабном мероприятии принимают участие представители из всех регионов России. На форум приехала и делегация Якутии. На месте событий работает наш собственный корреспондент Максим Кардозу. Ему слово.
Действительно, конгресс получился масштабный. 3000 участников. Это ученые, представители власти, бизнеса, а также школьники и студенты, победители различных грантов. Но не все присутствуют очно. Некоторые исследователи будут подключаться в прямом эфире прямо из своих лабораторий. Также на связь выходят и лучшие университеты страны. Свой привет участникам уже передали представители Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова. Привет, Сочи и царство вечной мерзлоты! Поздравляем с годом науки и технологий! Уруй! Айхал! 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 Такое внушительное представительство неудивительно, ведь этот конгресс – самое важное, главное событие уходящего года науки и технологий. И здесь будут представлены те проекты, которые удалось реализовать, которые являются самыми удачными. Для того, чтобы обо всем этом рассказать, предусмотрены 90 площадок для дискуссий, лекций и круглых столов. Якутская делегация состоит из 10 человек. Это представители СВФУ и СОРАН. Здесь будут обсуждаться итоги этого года. Вместе с тем будет прокачка молодых ученых. Это что касается мега-сайенс проектов. Планируется участие министра Фалькова Валерия Николаевича. Я думаю, что будут обозначены приоритеты. Здесь будут очень хорошие такие сессии, которые касаются вызовов. Это и глобальные изменения климата, очень много тем про инновационную медицину. То есть очень много интересного здесь. Также хочется отметить, что конгресс проходит в очном режиме и предусмотрены все меры предосторожности. Мы уже привыкли к маскам, санитайзерам, проверяются ПЦР-тесты, а также нужно предоставлять QR-коды при заселении. Ну а я напомню, что сегодня конгресс стартовал, а впереди еще 3 дня работы. С места событий Максим Кардозу и Виктор Олесов. Сочи. В Вилюйске состоялась встреча руководителей социально направленных организаций с представителями отделения Пенсионного фонда по республике. Обсудили вопросы совместных действий по реализации грядущих изменений в будущем году в социальном и пенсионном законодательстве. Кроме того, были рассмотрены вопросы взаимодействия администрации района с Пенсионным фондом по Якутии. Состоялся заинтересованный разговор с руководителями администрации района, где мы обсудили вопросы взаимодействия с администрацией района, с районными организациями, такими как районный архив, органы опеки, особенно по вопросам пенсионного обеспечения жителей Вилюйского района. Хочется надеяться, что по всем вопросам мы достигли консенсуса. Вообще я хочу отметить, что в Вилюйском районе орган Пенсионного фонда очень тесно, плодотворно взаимодействует с районными организациями, администрацией. И как результат этой работы это качественное и своевременное назначение и выплата всех пенсий и иных социальных пособий, выплату которых осуществляет Пенсионный фонд. Якутия попала в 5 претендентов первой национальной премии в области креативных индустрий Russian Creative Awards. На участие было подано свыше 3000 заявок из 72 регионов страны. Члены экспертного совета определили топ-5 претендентов на победу в 10 кросс-индустриальных номинациях, говорится в сообщении организаторов. И Якутия претендует на звание «Креативный регион» наряду с Москвой, Ульяновской областью, Нижним Новгородом и Ханты-Мансийским автономным округом. В текущем году независимая национальная премия в области креативных индустрий Russian Creative Awards проводится впервые. В Нюрбе состоялся финал деловой игры под названием «Лидеры Нюрбы». Цель этого районного кадрового конкурса – выявление и поддержка талантливых перспективных руководителей и специалистов-лидеров Нюрбинского района. Все подробности у нашего корреспондента. Для участия в этой деловой игре руководство района с сентября месяца провело отбор активной и перспективной молодежи. В течение нескольких месяцев команды работали над своими проектами по выбранным направлениям. Молодежь района приняла активное участие в конкурсе, и вот на днях они защитили свои проекты. По итогам финала 6 лучших проектов получили сертификаты на 100 тысяч рублей на реализацию своих проектов. Мы не ожидали, что мы выиграем. Все команды были очень сильными. Среди них, как оказалось, мы оказались 6-й командой, которая сильная из 5 которые мы выиграли 100 тысяч рублей на реализацию своей программы. Программы слета добровольных пожарных команд. С этого года, с следующего года, за января, мы начнем уже проект свой реализовать.
Этот конкурс без преувеличения можно назвать кузницей кадров. 20 победителей получат гранты на обучение в лучших образовательных учреждениях страны. Лучшие из лучших включены в программу развития управленческого кадрового резерва Нюрбинского района. Победители конкурса за счет бюджета района обучаются в передовых вузах нашей страны. В основном это в городе Москва, в городе Санкт-Петербурге проходят стажировки, повышение квалификации. А в Москве в основном идут на Российскую академию народного хозяйства и госслужбы при президенте Российской Федерации и в другие различные вузы. Сегодня все 47 участников которые приняли участие с рекомендацией экспертной комиссии, вошли на рассмотрение главы района. Согласно первоначальному плану, было решено профинансировать 5 лучших проектов. Таковыми оказались проекты «Я будущий эксперт по финансам», агропроект по выращиванию овощных культур, слет ДПК, спортивные единоборства в массы, сила Нюрбы-Сата. Но с учетом мнения экспертов конкурса дополнительно отобрали проект о создании медиацентра фонда Федота Сафронова на базе его фонда частной коллекции книг, который районной библиотеке передала его вдова, заслуженная учительница ЯССР Татьяна Белозерова. Роман Савинов, Семен Васильев, Нюрбинский район. Вопрос строительства Тарасинской школы Татинского района местные жители поднимали с давних пор. Последние 7 лет дети учатся в 5 неприспособленных зданиях, но, несмотря на такие условия, образовательное учреждение, обладатель номинации «Школа года в России», лауреат дальневосточного конкурса инновационных школ. В 2019 году глава республики Айсан Николаев взял ситуацию под личный контроль, и уже сегодня строительство школы на 90 учащихся завершено. Новое образовательное учреждение отвечает всем современным стандартам. Как вы знаете, наша республика участвует в различных программах федерального финансирования, в том числе и национальных проектах. В рамках национального проекта образования и в том числе за счет бюджета республики за последние 20 лет построено свыше 200 объектов в сфере образования. И это подтверждает, что республика активно участвует в этих различных программах. Ну а что касается данной школы, которую мы сегодня с вами торжественно открыли, по решению главы республики Айсена Николаева было принято решение о финансировании данной школы, в том числе за счет федерального финансирования. Очень хороший объект, в который вложена душа строителей, очень красивый дизайн-проект. Я уверен, что благодаря таким школам наша республика будет развиваться впредь. Таковы новости к этому часу. Итоги дня подведем в большом выпуске в 20:00 на канале Якутия-24.